утра будет пыл. И если карман мой пуст, на часах 6 папирос нет и огня нет, и в окне знакомо мне горит свет. Время есть, а денег нет, и в гости некуда пойти. Время есть, а денег нет, и в гости некуда пойти. Время есть, а денег нет, и в гости некуда пойти. Время есть, а денег нет, и в гости некуда пойти. Вдруг я попал в какой-то не такой круг. Я хочу пить, я хочу есть, я хочу просто где-нибудь сесть. Время есть, а денег нет, и в гости некуда пойти. Время есть, а денег нет, и в гости некуда пойти. Время есть, а денег нет, и в гости некуда пойти. Время есть, а денег нет, и в гости некуда пойти. Расскажи ты мне, дружок, что такое манжерок? Может, это островок, может, это городок. Дружба — это манжерок, верность — это манжерок. Это место нашей встречи, манжерок. И ведут сюда друзей 100 дорог и 100 путей. Ждут вас здесь улыбки и смех, песенка одна на всех. Е-е-е, дружба — это манжерок, верность — это манжерок. Это место нашей встречи, манжерок. На конверте манжерок, а в конверте пара строк. В этих строчках лишь одно: нам здесь очень здорово. О, дружба — это манжерок, верность — это манжерок. Это место нашей встречи, манжерок. Ну а
если ты, дружок, не приедешь в Манжерок, все преграды обойдя, песенка найдет тебя. Е-е-е, друже мой, это Манжерок, верность это Манжерок, это место нашей встречи, Манжерок. И с кем, кто хочет быть судьей, кто помнит все имена. Нам не хватает тем, не нарушай покой, эта ночь слишком темна. Где твой мундир, генерал, твои ордена, спина как струна. Слышал отбой, просто дождь бил по крыше твоей, генерал. Время, чтобы уйти, никто не уйдет навсегда. Парламентеры один за другим, и каждый знает горечь плода. Где твой мундир, генерал, твои ордена, спина как струна. Ты уже слышал отбой, просто дождь бил по крыше твоей, генерал. Но вот стоит чай, и горит свет 100 свечей. Может быть, завтра с утра будет солнце, и тот ключ в связке ключей. Где твой мундир, генерал, твои ордена, спина как струна.